Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем без отчета. Я вас уверяю, не в течение месяца столько этих беспилотников притащить на фронт. Что хахлы просто захлебнутся. захлебнуться. Это все можно. И вот, наверное, вот, когда у нас там сертификация, все остальное, да, как обычно, и идет все через одну структуру, через управление вооружением Министерства обороны, дайте командующим вот эти средства. Я вас уверяю, у них все получится. Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова. Ой, блядь. Ну, вот я та... Пока мы не с... сделаем с систему. Меня. Я сказал безотчетно. Нет, о чем вот. я и говорю. Ключевое, да. Вот пока мы не введем презумпцию невиновности, а не презумпцию виновности, у нас будут проблемы. А теперь переходим до интересного. Сюрприз для Кремля. На конференції з відновлення України в Берліні глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен підтвердила, що Україна виконала усі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до ЄС до кінця цього місяця. Фон дер Ляйен згадала про нещодавнє схвалення Україною плану реформ, проведення яких є умовою виділення багатомільярдної макрофінансової допомоги ЄС на найближчі роки. А ще гурсула фондерляєн повідомила, що Європейський Союз у червні виділить Україні 1 мільярд 900 мільйонів євро фінансової підтримки, і кошти будуть виділені до кінця місяця. І поки Україна наближається до Європи і колективного заходу, московити дивляться в бік незахідних країн, і правильно, бо для всіх інших вони просто вигнанці. Тож туди і дорога. А за Бриксом я вижу огромный мир, не западный мир, который смотрит на нас с надеждой. Это очень важно. Это очень важно, потому что в этом как раз залог большого успеха в будущем, да, и нам важно эту надежду оправдать. То есть мы не для этого живем, чтобы их надежду оправдывать, естественно, да. Но нам важно, что эта надежда есть, и что мы ее, что мы ее так сказать, должны оправдать, потому что в этом, в том числе, залог большого геополитического успеха. Кстати говоря, здесь, опять же, возникают вопросы о том, что в ряде случаев надо действовать жестче, чтобы никаким Бельгиям, никаким там Голландиям и прочее прочее, не приходило бы в голову да, делать то, что они делают. Потому что я уверен, что если бы они действительно боялись, Я лісь да, на возможне бальшови не в Європі, ніби так не поступали. А після цього пропагандист Міхеєв вирішив також розповісти своїй невибагливій публіці, що насправді то немає чого шукати і робити в тій Європі, бо там сила, селена проблем і відсутність нормального життя. А ще карах економіки. Политика миграции завела Европа в тупик. Программы ассимиляции, толерантности, шмалерантности и всего остального полностью крякнулись. Вообще по полной программе, да, это первое, что на самом деле раздражает огромное количество людей в Европе. Европейские власти ничего не могут с ним поделать. Они продолжают рассказывать какие-то мантры, а улица условно говоря, земля, почва показывают, что жизнь другая. А в ситуации, когда улица а улица всегда передавит, любые, так сказать, заклинания показывают, что это не так, вам сначала перестают верить а потом начинают, так сказать, против вас бунтовать. Это надо понимать. Это важно. Мне кажется, это стоит одно из первых. Второе – это экономика, потому что ситуация в целом в Европе экономически явно ухудшилась. Выборы в Европарламент, по-моему, раз в 5 лет. Вот минус 5 лет туда, как бы, да, и посмотрите, что сейчас, да. Ситуация-то явно ухудшилась. І це каже громадянин країни, десь 80% населення, якої ледь кінці з кінцями зводять. Але при цьому продовжують вірити пропагандистським байкам про загнивання Європи. І це при тому, що на болотах вже навіть чиновники зізнаються, що в них теж є величезні проблеми. І про найпоширеніші та наймасовіші заявили на засіданні Держдуми, а власне Москалькова. Сегодня даже в московских центрах их два нет свободных мест. Востребованы кризисные центры для жертв домашнего насилия. Поэтому первое, мне кажется, что нужно вот этот опыт распространить на другие регионы. Сегодня только в 16 субъектах Российской Федерации есть государственные кризисные центры для жертв, для жертв насилия. хороша тема, хороша тема дійсно, дуже хороша тема нам подобається, бо кризисні центри на Росії переповнені. І як чуєте, навіть у Москві, де теж кількість жертв домашнього насильства постійно зростає. Тож, що вже казати про якісь віддалені, забуті і Путіним, і богом регіони Ерефії.